Хочу повторно записать этот стук именно с того места, где я его слышу. Может быть, вы услышите так, как он слышится действительно в реальности, потому что я думаю, что микрофон его немного искажает. Больше слышно клацанье, у меня здесь еще подшипники генератора немножечко шумят. Да и выхлоп где-то сечет, но где-то под низом двигателя. Я недавно вваривал гофру, наверное, немножечко напортачил. Сейчас попробую поднести к самому цилиндру, насколько это максимально возможно. Звук действительно напоминает именно глухой. То есть, как бы, я бы сказал, что это какой-то большой предмет бьется об большой предмет. Ну вот как-то так. Вот такой вот звук. Я бы... Ну, возможно, это по стиле распредвал прыгает. Ну, блин, как проверить его, я без понятия даже. Но почему тогда пропуски идут? Еще вот очень хорошо слышно цыканье вот в этой части. Мне почему-то кажется... Точнее, не кажется, я приложил ухо к пуску. Цокотит именно вот в пуске.